мои папа и мама. Я живу хорошо, просто замечательно. У меня все есть. Ой! Мои папа и мама. Я живу хорошо. Просто замечательно. У меня все есть. Есть свой дом, он теплый. В нем одна комната и кухня. Я без вас очень скучаю. Особенно по вечерам. А здоровье мое не очень. То лапы ломит, то хвост отваливается. А на днях я линять начал. Старая шерсть с меня сыплется, хоть в дом не заходи. Зато новая растет, чистая, шелковистая. Так что лохматость у меня повысилась. До свидания, ваш сын, дядя Шарик. Что у него повысилось? Лохматость. Он теперь может зимой на снегу спать. Ничего не понимаю. Может, мы с ума сошли? Может, это у нас лохматость повысилась? И мы можем на снегу спать? Если бы мы с ума сошли, то не оба сразу. С ума поодиночке сходят. Это только гриппом все вместе болеют.